Здравствуйте, мои дорогие! Сегодня мы начинаем новую рубрику. Начинаем мы ее на русском языке, потому что очень много девочек, которые проходили у меня за последнее время консультации, вообще проходили у меня тренинги, они русскоязычные, просили рубрику психологии начать на русском языке. Что будет в этой рубрике? Рубрику я назвала «Психология у камина», и мне очень хочется, чтобы она была очень уютной, чтобы в тот момент, когда вы будете смотреть видео по этой рубрике, вам немножко подарить тепла, уюта, особенно сейчас на карантине, у кого он еще продолжается, и когда уже настали осенние вечера. Вот мне сегодня захотелось просто взять чашечку чая, сесть на теплый ковер, сесть возле камина, закутаться во что-то тепленькое. Вот я закуталась. И с чего-то начать эту рубрику. Почему я это начинаю? Потому что ритм – это не только танцевальная школа. Я уже говорила и на видео, и девочки, которые занимаются по системе ритм много лет, и те, которые у меня проходили психологические консультации, они знают, что ритм – это огромнейшая школа знаний, и в том числе психология. Это больше даже не психология, а парапсихология, это энергетическая психология. Поэтому те, кто проходит консультацию или проходили мои семинары, у них остается часто много вопросов, которые мы не вкладываемся решить все это в процессе семинара или консультации. Поэтому эта рубрика будет обо всем, о чем беспокоится человеческое сердце, обо всем, чего ищет человеческий разум, обо всем, что приводит нас к счастью. И я буду делиться с вами своими знаниями, своим опытом, а у вас будет возможность поделиться со мной своим опытом и своими знаниями, и своими жизненными открытиями, которые вас приводят к счастью, к покою, к утешению, к радости. И хочу я начать сегодня с очень простой вещи. Рассказать вам такую, даже не историю, просто недавно в магазине мы купили с мужем такое панно, я не знаю, как оно называется, вот я вам хочу его просто зачитать сегодня, потому что оно волшебное. Вот смотрите, вот такое панно, я не знаю, насколько видно, но я вам сейчас все прочитаю. И вот что тут написано. Бог, это для всех женщин написано. Бог сотворил тебя прекрасной, доброй, верной, чуткой, нежной, внимательной, мудрой, целеустремленной, обаятельной, жертвенной, сострадательной, благодарной, вдохновляющей, талантливой и прощающей, сильной и одновременно слабой, женственной, уникальной, жизнерадостной, удивительной, радушной, восхитительной, заботливой, побеждающей, любящей и созидающей. Вот такая каждая из нас. Вот такой нас когда-то задумал Бог. Такой была сотворена Ева, первая женщина человеческой расы. Такой она была. И мы все такие. А если нам кажется, что мы не такие, мы либо забыли, что мы такие, либо мы еще не осознали этого. Вот мы будем вместе с вами это осознавать. Потому что, как я воспринимаю женщин? Женщина – это прекрасный цветок. Цветок, когда он полностью раскрывается, когда он зацветает, когда этот бутон полностью восхитительно раскрывается во всей красоте, вот она цветет вот красотой своей души, которая вот такая, как написано на этом панно. А бывает так, что
смотришь на женщину, она еще только пробивается из земли. Вот она только готовится стать этим растением, которое когда-то так зацветет, но в ней уже это заложено. Бывает совершенно очаровательное состояние женщины, когда она в состоянии бутонизации. Вот она уже сейчас, еще немножко ей радости, еще немножко ей покоя, и она уже выпустит из себя, воссоздаться этот первый бутончик вот этого вот прекрасного, то, о чем мы с вами прочитали. И это тоже уникально. И когда этот бутончик уже готовится раскрыться, и когда он раскрывается, и все стадии раскрытия вот этой восхитительной женской души, такой, как придумал ее Бог, такой, как создает ее природа, это восхитительно. И я очень хочу, чтобы вы поверили. И я очень хочу, чтобы вы осознали, что все, что вот здесь написано на этом панно, это все про каждую из вас. И для этого мы будем снимать эти видео. Это видео первое у нас на русском языке, а сделаем мы так. Если я буду отвечать на вопросы ваши, которые мне были заданы на русском языке, видео буду снимать на русском. Якщо українською, то буду знімати українською. Так, чтобы именно ответить тому человеку, который, душа, она привыкла обращаться, думать, говорить, чувствовать на каком-то языке. Вот на доступном мне, на русском, на украинском, я с удовольствием буду вам отвечать. Освою еще английский, буду на английском, пока не могу. Вот. Девочек, которые привыкли больше со мной общаться на украинском, я прошу понять, потому что мы можем понимать и украинский, и русский, но много девчонок, которые на территории бывшего СНГ, они на русском понимают, на украинском нет. Вот. Поэтому будем создавать вместе этот простор любви, понимания, взаимопринятия, тепла, уюта. Будем не то что его создать, продолжать его создавать на YouTube-канале Ритм. Я вас очень люблю, мои дорогие. Вот каждую женщину, где бы она ни находилась на этой планете, я люблю. Соответственно, я люблю всех людей, потому что если я люблю каждую женщину, то я люблю и всех, кого любит она, ее сыновей, детей, мужей, братьев. То есть всех вас очень люблю. Вот честно, искренне, просто вас всех люблю. Спасибо, что вы живете со мной на одной планете. Пока, мои родные, пока.